Потапенко. Дмитрий Потапенко с нами на прямой связи. Дмитрий, здравствуйте. Здрасте. У нас нет звука почему-то. Или у меня да ладно, в нет, наушниках нет звука. Да, Дмитрий, еще раз у меня здравствуйте. есть. Отлично. Слышим, видим, так что можем начать наш разговор о 50 оттенках серого, потому что вот это ощущение упрощения, когда все, ну, не все, конечно, но очень многие пытаются увидеть мир в черно-белом спектре. Понятно, потому что так проще. Но вот этот черно-белый спектр, он что позволяет увидеть? Вот если мы порассуждаем о том, если человек видит все в черно-белом спектре, он что видит в нашей реальности? Ну, в целом, как вот пиксель у меня за спиной, только это черно-зеленый. Он в целом это норма. Ну, но норма какого толка? Когда дитя начинает учиться каким-то базовым вещам, он же говорит «пама», там, ну, какие-то вещи, которые, ну, понятно, папа, мама, естественно, старается привнести доброе, светлое, вечное, но по странному стечению обстоятельств иногда бывает такая штука, что ребенок первое слово-то на букву «Б» воспроизводит, при том, что, может быть, его в лучшем случае один, может быть, пару раз там употребили, и то где-нибудь там далеко. Но в связи с тем, что это слово на «Б» носит очень эмоциональный окрас, и еще идет какая-то дискуссия, он где-то ее там услышал, то папа, мама может там на уши вставать прямо вот там «скажи папа», «скажи мама», «скажи бабушка» там и все остальное. А дитя по странному стечению обстоятельств, первое, потому что слог очень хороший, короткий, прямо емкий, эмоционально все выходит. И это, собственно говоря, есть первый уровень обучения. И только потом уже дети, соответственно, начинают там, с помощью родителей, с помощью той маски родителей, которая есть в их головах, ну, приобретать некое какое-то там другие оттенки хотя бы серого. Поэтому ничего тут экстраординарного. Просто другое дело, что вот и старость, где же мудрость. Поэтому зачастую люди вырастают, и для них обязательно нужно черное и белое. А когда им предлагаешь более сложную картину, ну, я, по крайней мере, там по экономическому анализу могу сказать, у нас с вами очень приятные, для меня, по крайней мере, и для зрителей, судя по всему, философские беседы. Вот, судя по просмотрам, по крайней мере, даже это круче заходит, чем все остальное. Вот, я могу сказать, что люди не хотят как-то вот себе сбивать руку, как в том старом анекдоте. Что я буду из-за 50 грамм там, или за 50 там, долларов штрафа сбивать себе руку? Поэтому обвинять в этом кого-то сложно. Другое дело, что ты просто говоришь, окей, хорошо, вот ты человек, условно говоря, там, ну, черно-зеленого спектра или там бело-черного, да, вполне спокойно, пожалуйста, ты можешь там жить в своей реальности, но ты сообразуешь свой собственный мир. Мы вот многократно с вами там обсуждали, ну, я на других каналах, я никогда не скрывал, что как-то я мигрирую между условными либералами и условными государственниками достаточно легко, потому что и тех, и других воспринимаю в полноте спектра. И они меня воспринимают в полноте спектра. Я не прибиваюсь ни к одному из этих кланов, потому что как-то я иду своей колеей, как пел Высоцкий, но вполне себе спокойно воспринимаю и спектр в самом низу, и спектр в самом верху. Но вот когда формируется эта цепочка, вот вы как раз вспомнили слово на букву «Б», просто есть люди, иногда мы видим их на улицах, а еще чаще мы сейчас видим их, например, в телеграм-каналах, когда они реагируют на какие-то события. Эти люди, в общем, больше используют слов на букву «Б», еще 3 слова на разные буквы, и это становится основой речи. То есть это не связующие слова, а не какие-то элементы, дающие дополнительную эмоциональность. Это основа. И вот очень легко же как раз заменить цензурную лексику на нецензурную и сделать ее основой. Это уже такой интересный шаг к мировоззрению, как мне кажется. Тоже упрощение, излишняя эмоциональность, но выйти потом из этого очень сложно. То есть отучиться от этой, как от вредной привычки. Ну, здесь просто есть такая фраза: русские слова для связки мата. У меня там очень даже как-то близкие люди, которые вот не в состоянии, то есть вот как-то мой один из визави, он как раз там, по воспитанию ребенка был человек, который изъяснялся, он не в состоянии даже слово
на Б убрать из речи. Ему даже это обращаешь внимание, что говоришь, ну вот тут маленькие дети, а у тебя слово «бы», оно вот прямо, ну, прямо через, не то, что через слово, а там скорее русский идет. И, ну, это свойство такое. Вот, да, они очень эмоциональны, они не в состоянии простроить длинную фразу сколь-нибудь русскоязычную, но в их картине мира зато все хорошо. Они все время эмоционируют либо в одну сторону, либо в другую. Они живут вот этими эмоциями. Для них очень важно, соответственно, либо побеждать, либо проигрывать. Для них всегда нужны враги какие-то вот внешние. Это, ну, их картина мира, она достаточно забавна с точки зрения изучения. Главное просто не попадать в ареал их обитания по причине того, что, в общем, ничего нового в этом вы не увидите. Я как-то рассказывал, у меня даже это в книге есть, что в преснопамятные проклятые 90-е я как-то не огреб на одной из встреч, назовем это так, на самом деле это была стрелка, за слово «отнюдь». Потому что при том, что у меня, в общем, короткая стрижка, ну, крепкие плечи 62-го размера, я был всегда таким. Вот, и я мог переходить и совершенно спокойно владел как бы другим нарративом, назовем это так, а это другая лексическая система, я бы сказал, бы, она вполне себе легко осваиваемая, там нет ничего сложного. Но как-то я вот задумавшись на какую-то там реплику, я вот высказал слово «отнюдь». На что мне человек с более короткой стрижкой, но с меньшим количеством интеллектов и образования сказал: кого ты тут отнюдь. Поэтому иногда можно проколоться вот на, знаете, немножко отвлечься, когда ты отвлекаешься, и вот как-то... Вот у меня иногда такое случается, когда я говорю там на немецком, я, например, перехожу на английский. Иногда я это просто не отлавливаю. Просто физически говоришь, потом мне говорят: джентльмен, что вы только что сказали? Только ты потом себя тормозишь, а говоришь: ой, простите, я же ушел в другую лексическую форму. Неплохо, нехорошо. А вот этот изменение нормы, потому что, кажется, сейчас то, с чего мы начали, это не только в лингвистике, не только в риторике, это происходит еще и в таком мировоззрении навязываемом, да, простое, эмоциональное, считается, что брутальное, хотя это не точно. И вот кажется, что сейчас это норма. Почему это так? Потому что уже и министры так разговаривают, и представители в ООН и так далее, да, мы видим, как это становится нормой даже там, где это раньше нормой не было. Вот это изменение нормы быстро происходит? Или это не совсем так? Не-не-не, Вадим. Дело в том, что я, ну, волею судеб, как ты понимаешь, я встречался со многими людьми как-то высшего эшелона. Я тебе могу сказать, те, кто там попадает не только в списки Forbes, но и управляют странами, я бы сказал бы. Я тебе скажу так, что это нормой было всегда. Просто оно зачастую как раз вуалировалось наличием не то что пресс-секретарей, а какими-то менеджерами. И, ну вот, если взять ретроспективно и выпустить, не дай бог, практически всю верхушку политического бомонда, боюсь, что большинства стран, оно перейдет на феню. Причина совершенно в другом. Не потому, что это нормы этой не было. Просто, чтобы добежать до вот этого верхнего эшелона, надо быть, надо сказать, отъявленной сволочью. В том числе очень сильно не принимающим, как это говорят красиво, не эмпатичный, наступать на горло своих друзей, даже не врагов. Врагов-то понятно, как-то их обязано давить. Поэтому, ну, в общем, мне не надо себя, просто не надо было себя обманывать. Вот то, что, на мой взгляд, сейчас произошло, не то чтобы маски сброшены, а человечеству нужно наконец-то, ну, повзрослеть. Я же не просто так в наших с тобой программах проговаривал, что, ребята, вот есть там ООН, НАТО, то есть я, заметьте, от некой частной иду к совершенно конкретике, некой философской мысли, к совершенно конкретике. Вот ВТО, потому что обсуждать НАТО, черт, там все очень сложно, потому что там, что такое зонтик любого НАТО, должны погибнуть люди. То есть ты должен куда-то ввести миротворческие силы, и, соответственно, те должны пойти в гробы, если упрощенно брать. Какой бы конфликт ни был, там, хоть в Буркина-Фасо, хоть где-нибудь. А вот ВТО, ну, вроде казалось бы, мирная организация, она должна заботиться о том, что должны быть какие-то общие правила. Но работает-то она тоже по тем же самым лекалам. И человечество вот в целом, оно никакие меры не предпринимает. Оно говорит, ну, вот есть ВТО, которое, ну, а там, если захочется крупной какой-нибудь державе, типа, там, не знаю, в Турции, Индии или Китаю, или там еще Соединенным Штатам какие-нибудь пошлины поиграть, ну, тут мы тут же отползаем. И тут это вопрос действительно философский, он вопрос очень глобальный.
А могут быть ли такие организации, может ли быть такая система управления, стоящая над крупными странами, без участия этих стран? Потому что же ведь это должен быть, это же, по сути дела, это действительно философский вопрос. Это такая частица Бога. А с одной стороны, есть некий финансовый интерес, то есть ты можешь ли ты соблюдать интересы мелких каких-то государств, если они вроде кажется, что вот если они объединятся, они могут завалить большого слона. Нет, не могут. Вот этот вопрос, это вопрос управленческий, к которому мы с тобой пришли, начиная вроде как бы с русского мата. Ну, или этого какого. Он же у нас не русский, он же у нас тюркский в основном-то. Оттуда. Так что так. Ну вот Да. если как раз порассуждать на тему вот этой пирамиды, на которую они поднимаются, с одной стороны, да, наверное, они в какой-то момент должны действовать жестко, даже жестоко. С другой стороны, если мы посмотрим даже на тоталитарные режимы, там Троцкий, Ленин, но это люди, у которых там симпатий, ну то есть симпатий у них просто не было, но мозги-то у них были, то есть это люди не глупые, которые эту вертикаль выстраивали, а потом использовали матросов не очень умных для того, чтобы уже использовать их в качестве дубины. Соответственно, вот где этот уровень интеллекта и уровень эмоционального интеллекта? То есть для того, чтобы стать царем горы, что там должно совпасть? Не дураки же там сидят. Вот простите за это упрощение, такое не дураки же там сидят. Разные есть. Абсолютно. Но... Они не просто не дураки. Тут вопрос не к всем перечисленным персонажам. Тут вопрос как раз к условным матросам. И, собственно говоря, то, чем мы с тобой занимаемся, прямо или косвенно, мы с тобой разговариваем не с верхушкой, которая очень четко понимает, почему мы для них зачастую, персоны нон-грата. Мы как раз растормашиваем условного матроса и говорим: дорогой матрос, минуточку. Когда тебе говорят, что вот там за углом серые волки там бьются за белого зайца, а вот вы, клан красных волков, бьетесь за голубого зайца, на самом деле у вас нет разницы между вашими как-то устремлениями, и матросы говорят: а чем мы пойдем туда кого-то убивать? И в эту секунду нас начинают ненавидеть те, кто сидят сверху, говорят: о, минуточку, эти твари, оказывается, внесли доброе, светлое, вечное в голову вот этих условных матросов, и они никуда не пошли. А мы-то хотели их поиметь. Поэтому чем более почему свойство политика — это как раз использовать наиболее примитивные классы населения. Так что они туда идут, потому что это идет компенсация как-то убогого детства. Вообще люди не эмпатичные, это, как правило, проблема... Там, папа-алкоголик, которого ты ненавидишь, но он же папа когда-то был, он же был добрым, светлым, вечным. Ну и поэтому ты вот этого папу-алкоголика стесняешься, гнобишь его, но при этом он все равно остается папой. Ты его стараешься, чтобы его никто никогда не увидел, не дай бог какая-нибудь одна фотография с ним будет. И такое сплошь и рядом. Но за счет этого ты начинаешь идти по головам и хреначить всех налево-направо. И никогда в жизни ждешь, когда папа сдохнет, чтобы потом из него сделать икону. Это прямо на раз-два. Причем ты его сам же еще и гнобишь. Правда, потом это, конечно, как-то... Я не могу сказать, что кармически это откатывается. Обычно люди с ума сходят. Но это уже... До того, как они сойдут с ума, они очень немеренное количество трупов наделают. Но эта система так устроена, потому что вот то, что называется дедовщиной в армии, ведь построено примерно на этом. Сначала бьют тебя, потом ты достигаешь определенной ступени в иерархии, и, в общем, наверное, начинает действовать то же самое. И здесь как раз возникает вопрос: можно же сделать другой выбор. Можно пройти, не дай бог никому проходить, просто вот сейчас мы это моделируем, через вот это унижение первого года службы, а потом поступать по-другому с людьми, которые приходят. Но многие выбирают вот сторону, что теперь, как вот это? Это же тоже про условного папу. Не совсем так. Это не про условного папу, это выбор системы управления. Потому что иерархическая система управления, про которую... Что такое дедовщина? Это иерархическая система управления. Она вот эта классика того, о чем я пишу и о чем я всегда говорю. То есть когда-то я начальник, ты дурак. Все. Когда ты, если, предположим, каким-то образом ты прошел эту систему через твою шкуру, ты, когда встанешь на вершину этой пирамидки, вот, собственно говоря, возвращаясь, например, к великой матушке России, ведь я когда-то это проговаривал, еще просто задолго, в первых еще своих публичных выступлениях, что я говорю, что у меня есть условная одна претензия к Владимиру Владимировичу, что он мог принудить, тут слово очень важное, принудить жить Россию при демократии.
Почему эта фраза такая мне не очень самому нравится? Потому что фраза «принудить жить к демократии» это по факту заставить население, вот этих матросов, то, что мы с тобой сейчас делаем, вести себя, ну, более-менее цивилизованно. Но когда ты заползаешь на вершину этой пирамидки, у тебя очень непростой выбор. Ты задаешь вопрос, собственно говоря, в чем проблема нашей существующей так называемой оппозиции, в чем я с ними всегда как это расходился и расхожусь еще там уже десятилетиями, в том, что они не хотят менять систему, они хотят поменять Васю на Петю. Они не хотят как раз вот этого изменения. А это изменение, вот это управленческой парадигмы, требует колоссальных усилий. Потому что очень хорошо залезть на верхушку этой пирамиды. Да, очень даже понятно, какими механизмами. И совершенно сложно видоизменить систему, чтобы не уйти в говнище, потому что тебе же и предъявят, соответственно, что ты все сделал не так. И при этом дать другое видение управленческой пирамиды. Вот это самый сложный процесс, потому что это внутренняя человеческая работа, и для этого надо быть куда более сильным. Что сожрало, собственно говоря, действующую российскую власть, это то, что они не стали работать над собой. Они сказали, слушайте, ну замечательно, мы забрались на верхушку пирамиды, нас вот там 15 тысяч, мы будем управлять так же, как управляли там со времен еще начала Российской империи. Феодализм 2.0, соответственно, нас 15 тысяч, главное, соответственно, заборчиком обнести, остальное там пусть матросы исполняют. И почему, собственно говоря, возникают всякие статусы типа иностранного агента, потому что, ну, нахрена, как это, революционным матросам вот это вся эта интеллигентская сволочь вносит в голову, что, оказывается, может быть другая система управления, что, оказывается, ты не просто революционный матрос, а ты, оказывается, думающая единица, что-то на самом деле ты основа того сверху, а не он сверху основа тебя. Вот и все. Алла Пугачева, она сейчас взбодрила пространство, учитывая, какой резонанс вызвало ее интервью и какую реакцию вызвало ее интервью. В том числе, кстати, там Рамзан Кадыров уже высказался и многие другие представители вот этого элитного эшелона, да. Ну, Рамзан Ахматович высказался исключительно там в рамках своей темы. По Дудаеву. Там. Касается... По Дудаеву, ну, конечно, то есть там все очевидно и понятно. На мой взгляд, все, что сказала Алла Борисовна, она, да, если мне не изменяет память, да, вот, она, не могу сказать, что она прямо как-то расшевелила. Просто ее давно не было в информационном пространстве. Я надеюсь, что она часто не будет появляться. Это очень важно для метра, скажем так, назовем это своими именами. Вот, она, ну, поскольку с ней я пересекался, когда еще были там несколько избирательных кампаний, я знаю ее как бы устремления. Она, в общем, ничего экстраординарно нового не сказала, но она молодец, конечно. Это удивительная метаморфоза, я скажу честно, потому что вот у меня есть прогулки, я вот периодически о них говорю, когда я там гуляю по хамовникам, или там я там со мной кто-то там прогуливается из моих там бизнес-коллег, и мы там обсуждаем что-то по делам, я там провожу от Костела до, там, не знаю, до Алексея Николаевича Толстого, там, через Блока и через Шалом Алехами. Ну, там есть у меня такие прогулки. И я тебе хочу сказать, что на Второй Брестской, где у Аллы Борисовны была первая квартира, а моя матушка там работала, я волей судеб, они тогда фанатели. И вот там квартиры, под которой все куковали, я ее несколько раз тогда видел. То есть, у меня было несколько пересечений с Аллой Борисовной. И, ну, поскольку я еще графоман, меломан, да, вот у меня пластинка там с Аллой Борисовной всегда была какая-то проходная. Я никогда не думал, что там уже, поскольку вот когда она вошла в некое политическое русло, что я на нее посмотрю под этим углом. Мне казалось, что, ну, вот песни, да, ну, как-то я там любитель рока. Мне казалось, что вот, ну, где она и где какая-то условная прогрессивность. А сейчас получается, знаешь, такая метаморфоза, что лидеры рока, которые должны были быть с некими светочами, хотя бы косвенно, хотя бы промолчали бы свободолюбие, в общем-то, слились, а певица, примадонна, которая была в моей системе координат, ну, в общем, певица, да, с хорошим голосом, но очень эпатажная, но как-то это могло быть, оказалась более взвешенная и мудрая женщина. Она моложе моей матушки как раз. Мы как раз вот сегодня буквально там обсуждали ее, когда они ходили там на Второй Брест. Так что про пространство она прогрела. Другое дело, каким образом. Пространство рассказало о себе, а не о ней. Те, кто там хоть за, хоть против, рассказали о себе. Потому что нет, зеркало была Алла Борисовна.
Она-то свое там как-то заработала, она понимает, что как делается. Ну, в общем, ей доказывать никому уже ничего не надо. Другое дело, что, ну, вот мы такие, да, кто-то рассказал про нее как говно, кто-то рассказал про нее хорошо, но мы рассказываем про себя, а не про нее. То есть она действительно отзеркалила, получается, всех сейчас. Каждый нашел Да, в ней себя. да, она зеркало у нее. Конечно, в ней каждый нашел себя. У нее даже, по-моему, песня такая была «Зеркало». Так И что здесь то, что она высказалась, она, ну, мне понравилось. Вот у меня такая тихая, спокойная, без какого-то эпатажа ни в одну в какую-то там сторону, понимающая, там, что там жизнь на исходе, но все она, в общем, как мудрая женщина. Всем хочется сказать, всем бы так стареть. история с Кириенко, о чем она рассказала, когда она к нему приходила, это характеристика системы. Да, вполне, вполне. Ну, то есть, те, кто там, да, я читал там хейтеров, вот она всегда работала с властью и всегда там за власть. Милые мои хорошие други мои, слушайте, я только пытаюсь понять, вы там, ну, оппозиционеры, а вы, когда, в общем-то, в России жили и в СССР жили, вы каким образом, извините, денежку зарабатывали? Вы в каких структурах работали? Потому что я бы понимаю, если бы рожденные в СССР была какая-то альтернативная структура, которая давала вам деньги, связи, там, пиар и все остальное. Но прямо или косвенно, ну, так уж получилось, что со времен Октябрьского переворота СССР – это очень государственная структура. И частных денег, и частных структур, которые позволили бы вам там прогрессивное свое слово или дело образовать, сделать и нести, их не существует. И не существовало, и существовать не будет. Я более того, даже если вдруг ни с того ни с сего вы вернетесь там, матушку Россию для того, чтобы ее прогрессивно куда-то вести, вам придется взаимодействовать с Минюстом, вам придется взаимодействовать с Федеральной службой охраны, вам придется взаимодействовать с избиркомом и со всеми остальными. До того, как вы там себя революционно покажете, да, с государственными средствами массовой информации, до того, как вы завоюете власть, вам придется идти на соглашение и на соглашательство со всеми этими государственными чиновниками. Даже если лично Константин Львович Эрнст будет абсолютный прогрессивист и будет ровно всем выдавать, там, условно говоря, не знаю, каким-нибудь оппозиционерам и государственным служащим, выдавать на выборах, не знаю, там, президента Российской Федерации одинаковое время. Вы все равно попадете в клетку этих государственных служащих. И поскольку вы, кроме как сыграть в обиженку, ни хера не умеете, вы будете говорить, что вы проиграли, просрали, потому что там где-то был админ-ресурс, я вам могу сказать, что с точки зрения, опять-таки, избирательных технологий, мир таков, что для того, чтобы победили не консерваторы, условно говоря, или этатисты, которые привыкли к государственной системе распределения, а она уже существует почти больше 100 лет, вам потребуется несколько десятков лет. Потому что для этого система существующая должна очень сильно обосраться. Она этого не делает. Она достаточно, вот там, соответственно, лето в Москве. Прекрасный фестиваль, который делает красивую витринку. Там программы реновации, которые делаются по стране. Вы все, за что цепляются, вот там за какие-то локальные проблемы. Там вот трубы прорвало, например, в Московской области. Большая проблема? Большая. Но она накопленная проблема. На ней сыграть можно локально. На ней нельзя поднять говномаск. И если быть честным, для того, чтобы условному оппозиционному кандидату, даже при 100% абсолютно отсутствии административного ресурса, сегодня сыграть и выиграть не локальные какие-то выборы, а какие-то глобальные выборы, ну, для этого еще как-то проблем настолько мало, что это просто как-то математическая погрешность. И поэтому те, кто дует, что вот вдруг, если им кто-то даст, вот я всегда задается вопрос, кто вам должен дать? Вот какой-то административный, то есть административный чиновник мифологический должен сказать, приезжайте, товарищи оппозиционеры, возглавьте нас, а то у нас нет, то мы не знаем, кто нас возглавляет. Первый же вопрос от простого избирателя, от меня лично. Какой у вас управленческий опыт? Ну, вот там какой-то, не знаю, ЖКХ управляет не очень хороший человек. Я многих знаю, что они абсолютно плохо управляют. Ну, у вас-то управленческого опыта нет от слова совсем. Ваше резюме, извините, называю своими именами, мне интересно резюме, как практическому управленцу. У вас-то в резюме записано там
трендабол собеседник, и это предел мечтаний. Нахрена Казе-Баян? Мне-то нужно резюме, в котором написано хорошее образование, хороший опыт работы с подтвержденными успехами. Вот для меня, я как прагматичный избиратель, мне ваши лозунги «идем направо, идем налево» абсолютно до лампады. Вот и все. А Сергей Собянин сегодня человек, который, кажется, в этой, скажем так, системе, он часть этой системы, но не самый кровожадный, так мягко скажем. И он, как, если посмотреть, достаточно осторожно ведет политику. Не высказывается резко, говорит, в Москве сделали то, отбили столько-то дронов, и все. Тем не менее, Сергей Собянин, это же очень сильная фигура, как раз внутри этой вертикали. Не только он. Ну, и Мишустин очень сильная фигура. Они ждут сейчас? Вот они ждут своего часа? Нет, они не ждут, они находятся в очень узких рамках управления. Выигрывают вот эти. Ими управляют вот эти. Куда они денутся? То есть, мы с тобой на одной из наших философских бесед обсуждали, что какое-то время, очень короткое, и этого никто не заметил, потому что все там говорят, вот там тренды, что только вояки управляют. Я сказал, что приблизительно год назад произошло изменение, несмотря на то, что военный конфликт идет прямо в полном разгаре, что военные меньше стали попадать в поле управленческое. И сейчас тренд исключительно с погон сместился на, опять-таки, на силово-технократический. То есть силовая компонента в них присутствует, но ее уже существенно меньше, чем было год назад. Вот этого не то, что кровожадности нету, она опять, потому что, как бы это кому-то не хотелось, России достаточно, ну, я имею в виду, с точки зрения экономики, то есть те, кто занимается конкретно СВО, их не очень много. То есть нету вот этого всеобъемлющего тренда. И это для тех, кто, ну, где хотели бы про какую-то там прекрасную Россию будущего поговорить, для них это должно быть хорошее наблюдение. Потому что никому этот конфликт в длительный он нафиг не упирается. При этом возвращение, мы тоже неоднократно эту тему затрагивали, возвращение людей с фронта, которые имеют боевой опыт, там, ну и все сопутствующие этому не самые хорошие вещи, да, они же когда вернутся, то есть их нужно распределять, и здесь возникает вопрос сразу, там, часть, конечно, это репрессивная машина поглотит, ну а часть нужно куда-то интегрировать, потому что иначе разбредутся ВПГ и так далее и тому подобное. Их же в начале вот этого всего пути там говорили, вот будут вовлекать в органы госуправления. Отсекли уже, получается? Я тебе могу сказать один умный вещь, только что как только вы не обижайтесь. Вот поскольку я много взаимодействую в разных регионах с сотрудниками различных органов в погонах на местах, особенно те, кто потенциально понимает, что к ним вернутся, эта вся история, есть уже локальные там возвращения, они практически все говорят, и как только массовый возврат, мы, скорее всего, напишем заяву на увольнение. Они с этим бороться не будут, потому что ведь яркий показательный момент был совсем недавно, когда по поводу, там, условно говоря, азербайджанской диаспоры. Ведь их вроде сначала как запаковали, там появилось там 2 трупа, и что сделали? Поотпускали. А ведь, прости, как должен действовать, ну, простой опер и, там, условно говоря, группа захвата. Вот все там вот эти так называемые тяжелые. Тяжелый должен, у него адрес есть, он приехал, всех положил, там морду поднял, спросил фамилию, имя, отчество, там, соответственно, были ли вы с 8 до 11 или есть ли у вас преступные намерения. Мордой опять об стол, соответственно, чтобы кровь размазать по полу. А теперь представь, вот этот тяжелый отработал, приехал по адресу, там опер отработал, а ему говорят, слушай, ну, братан, все, конечно, хорошо, но, знаешь, дело мы передаем в главк, и, собственно говоря, ты можешь... Он же вроде как бы выполнил приказ. Приказ приходил. Но только приказ по звонку. И понимаешь, когда в следующий раз, условно говоря, эти тяжелые поедут вместе с дознавателем, там, соответственно, с группой на адрес, они что будут делать? Они скажут, слушайте, ну вот в прошлый раз что-то мы как-то вроде как его выполнили свою работу, приложили его мордой об стол. Что-то, мы, кажется, мы едем на адрес, на котором нам потом как-то обратку. То есть мы выполним свою норму. И вот этот момент, он очень важный, потому что для репрессивной машины не откат назад очень важен. Потому что раньше, если ты посмотришь, это тоже я обращаю внимание для тех, кто там говорит, все пропало, с печки яблоко упало. Раньше за брошенный стаканчик в ОМОНовца давали большую компенсацию и квартиры.
А сейчас что они получают? А сейчас они зачастую получают по рогам. И это не есть правильно, опять-таки, не с точки зрения меня как репрессированного, а с точки зрения того, кто должен репрессировать. И вот это основа проблем для власти. Ее создали не какие-то оппозиционеры, они сами внутри это создали. Либо вы как-то двигаетесь в одну сторону и говорите, что да, вы хреначите, из-за этого вас прикроют, а когда они понимают, ни хрена. Вот это основной базис. То есть получается, что сейчас Так силовики что так вот. теряют привилегированное положение, несмотря на то, что считается, что они его приобретают. Ну, они становятся очень незащищенными. То есть они столкнутся с той силой, один которой из сами вызовов. являются сейчас, я понимаю. Вот придут ребята с дубинами и с Конечно. автоматами. Не в этом дело. Они будут вызывать... То есть, что происходит при возвращении? Происходит какое-то преступление, кровавое преступление. Человека арестовывают. Ты же понимаешь, что это процесс. То есть, его берут, вот он кого-то убил или побил. Его берут, там следователь работает, дознаватель там работает, там опергруппа чего-то собирает. А потом ему приходит и говорит, так, слух и петициями не сюда. Сейчас он напишет заявление на СВО и свободен. И чего будет? Вот человек на месте, он в следующий раз, когда приедет и понимает, что он отработает, и он еще точно не знает, кто за него впряжется, или просто напишут заявление на уход, и в эту секунду сотрудник правоохранительных органов, который должен быть защищен от своей же репрессивной машины, скажет, да не, я даже в эту сторону дергаться не буду. Но в маленьких все будет хорошо, если когда это большая агломерация, когда ты можешь скрыться. Но он-то живет не просто в твоем районе. Ты в этом районе служишь. Там твои дети, твоя жена, твоя матушка, твой батюшка. И вот этот человек, к которому ты приехал, который совершил насильственное преступление, ты с ним будешь встречаться либо в вагоне метро, либо на улице. И твой ребенок может с ним встретиться. Вопрос, какая у тебя защищенность внутренняя? При том, что ты может быть, сейчас звания раздаются налево-направо, ты можешь майором, подполковником быть. Вот он базис проблем для системы управления. А с бизнесом что сейчас? Насколько бизнес чувствует себя защищенным, учитывая все, что происходит? Это не бизнес, это как это? Как сказал один из вице-премьеров, которого я знаю как раз года с 98-го, вы коммерсы, вы сладкие, вас доить надо. Это мы когда к нему приехали, тогда он еще был возглавлял одну из групп, скажем так, влияний. На Фрунзенской набережной. И он тогда не был ни в какой особой силе. Он был передаточным тогда звеном. Так что фундаментально ничего не поменялось. В России, как при советской власти, коммерсов никогда не уважали и их не будут уважать. При конфликтах, которые были в 90-е, если, условно говоря, если сотрудники правоохранительных органов всегда были на стороне больше бандитов, чем коммерсов. А сейчас вот это все не сращивается снова? Раньше в какой-то момент бандиты стали легализовываться, становились предпринимателями с авторитетным прошлым, как их называли. Сейчас люди в погонах становятся предпринимателями. Интересно наблюдать за их детьми, потому что практически у всех крупных чиновников дети талантливые предприниматели, бизнесмены. У них компании-единороги просто рождаются друг за другом. Это поразительно. Просто очень талантливые чиновники и очень талантливые их дети, когда смотришь на это со стороны. Еще бывают тещи, жены, бывшие жены. Да, это бывает очень талантливое окружение, да. Сегодня это сращение. Это феодализм. Оно было всегда просто. Когда-то этот тренд был более сильным, когда-то он был менее сильным. Но в целом, опять-таки, в рамках феодализма 2.0 ничего экстраординарного. Оно так и должно быть. Не может жить чиновник на одну зарплату, какая бы она большая ни была. И, соответственно, как сказал герой Бурунова Владимир Яковлев, начальник отделения – это возможность поиметь подчиненного с увеличенной силой. Соответственно, вот эти 3 звезды не просто так. Вроде бы это как бы комедийный сериал «Полицейский с Рублевки», а на самом деле он остро социальный. Как его еще не запретили, соответственно, Бурунова, не дай бог, не привлекли за какую-нибудь ответственность за то, что за дискредитацию органов. Соответственно, определенных органов. Это удивительно. И создатели этого сериала. Потому что это очень остро социальный, на самом деле, памфлет. Недопустимый в существующей системе координат. Там все он говорит очень и очень правильно. А передел продолжается сейчас? В какой он стадии находится?
Ну, я бы сказал, бы локальный. Все-таки, будем честны, мы с тобой это несколько раз проговаривали, что все-таки это уровень, ну, скажем так, если брать списка Forbes, ну, я бы сказал, это там где-нибудь цифры 50-е, там, 70-е. Ну, то есть, это точно не первая десятка. А пока это не первая, там, десятка, двадцатка. Кому чего принадлежит, кому чего переписывается. Пренебречь вальсируем. Машкович стал исключением из списка Forbes, который до сих пор, судя по всему, в тюрьме находится. Ну, я бы Росагро сказал... это компания. Да, Росагро. Но я думаю, что эта история не то чтобы исключение, но он еще и так вот очень забавно улетал. Я так понимаю, что с крыши там что-то там было Нет, со улетал, службой. мне кажется, другой, с золотом связанный. Машкович Может быть. давно сидит уже. А Может быть, тот допускаю. на частном самолете хотел убежать. Да, Да, тот на частном самолете это было очень смешно, да. То есть такое ощущение, что частный самолет не в системе координат там, той же Федеральной службы безопасности. Ну, на мой взгляд, они все ребята мелкотравчатые. Но это точно не нефтянка еще. До нефтянки еще, до энергетики, до металлургии. Да, там еще очень-очень далеко. Это точно не первый эшелон. А что защищает там условного Дерипаску, Потанина, кто там еще в первых рядах находится? Да, Дерипаска и Потанин тоже уже не в первых рядах. Там Лисин, соответственно, вот эти. Их пока защищает просто крупность бизнеса. Это не клановость? Они должны быть встроены в кланы? Или это пока не обязательно? В обязательном порядке. Не, они часть системы, часть корабля, как все как положено, как в «Пиратах Карибского моря». Они не могут быть вне системы. Злато победила сталь очень-очень давно. Ой, вернее, сталь победила злато очень-очень давно. Они никуда... Вариантов нету. Им как-то сегодня они список Forbes, а завтра им прикажут список, на кого переписать все их имущество. Так что нет. Они хорошие ребята, много чего делают, но понимают систему, но тоже понимают, что сдернуться им некуда. Куда они поедут? Ни в Европах, ни в Америках. Там свой условный геноцид, в России свой геноцид. Поэтому из двух геноцидов они выбирают свой геноцид. Он, по крайней мере, хотя бы пахнет березовым соком. А нефтянка, что там происходит, учитывая, что не все же, как мы понимаем, благостно в секторе, и санкции действуют худо-бедно, и постоянно нужно менять там этот теневой флот, обновлять, заменять, маскировать. В общем, достаточно серьезные затраты именно на транспортировки, чтобы не говорили. То есть нефтянка в какой сейчас находится ситуации российская? Про нефтянку, надеюсь, у вас все со связью хорошо. Если даже видео можете было небольшое прерывание, но повесить. сейчас можем продолжить, да. Ну да. Просто я говорю, что если вдруг исчезает, просто вместо меня фотку ставьте, и звук-то проходить будет. Нефтянка, она сейчас, смотри, заламывает руки и говорит, что вот смотрите, там с бензином пропал. Посмотрите тренды последних 20 лет. По сути дела, июль, август, сентябрь — это всегда, когда НПЗ вставали на ту, да, есть. Просто чуть-чуть подождите, там, условно говоря, октябрь, и система восстановится. В основных центральных районах, в общем, кроме, за исключением, может быть, так называемых независимых сетей АЗС, проблем особых нету. А то, что он дорожал и будет дорожать, ну, никуда не денется. Для нефтянки куда более проблемное — это завоз оборудования. Но Китай, в общем, активно работает. Дональд Трамп активно работает. Он через Китай или там через Турцию поставляет оборудование и будет поставлять его, соответственно, на российскую территорию. Плюс, если мы возьмем там авиаотрасль, ну вот Дональд Трамп снял санкции с Белавиа. Значит, что обновляться парк в России самолетов будет. Ну, поэтому санкционная история, она, повторюсь, все зарабатывают на этом конфликте. Теряют только две страны — Россия и Украина. Все остальные очень неплохо себя живут на этом. Увы и ах. Как бы кому-то не хотелось. Как «Газпром» в этой ситуации? Он свои позиции возвращает, учитывая, как сильно он их потерял в начале войны? Я бы сказал, что у него такой задачи нет. Они все госы. Ну, у них все хорошо. Да, одно дело, конечно, красиво там посмотреть, что вот когда-то там заявляли, что компания будет там триллионная.
Но так, если судить как-то по гамбургскому счету, у топ-менеджеров, не знаю, бонусы в этом году, не знаю, в следующем году, потому что им обычно по февралю выплачивают, бонусы, что ли, уменьшатся? Да нет. Прикупит еще несколько пентхаусов. Кто-то, в том числе, выведет и прикупит где-нибудь, в том числе и на Манхэттене. Не на себя, конечно, а на какую-нибудь офшорную компанию. Или в то же самое в той же Европе. Другое дело, что там в Европе покупать таунхаусы или там, соответственно, пентхаусы бессмысленно. Поэтому фундаментально ничего не меняется. У ГОСов задачки про доходность, она особо не стоит. Их задача, они социально ориентированный бизнес, их задача обслуживать население. Когда, соответственно, приходит начальник, их задача внимательно и с максимальной активностью все то, что сказал начальник, использовать в жизни. Они это делают. Ну что ж, поставим многоточие и вернемся к нашему разговору через некоторое время. Спасибо, Дмитрий. Дмитрий Потапенко был с нами на прямой связи. Это Потапенко по вторникам. И до следующей встречи. Всего доброго.